Так, всем доброе утро. Сегодня четверг, 10 сентября. Я спокойно на сей раз отдала малого в школу. Никуда не торопясь. Спокойно. Это все благодаря тому, что на сей раз, так как я вообще не слышу будильников, я таки поставила тот будильник, который находится на кухне. Ну, который обычный, да, не в телефоне. И такая лежу, он уже звонит, такое какое-то количество времени, да, я думаю, может кто-то встанет его выключить. Да никто не встанет, кроме меня, его выключить. И поэтому встала как-то полегче, потому что не понежишься, как бы, да, вот этот гул на будильника на всю квартиру, надо вставать, надо идти его выключать. Кроме меня некому, поэтому пришлось идти выключать будильник, вот. Я как-то нормально проснулась, легче даже гораздо, принудительно легче проснулась, вот. И сегодня мы с Дамиром не в попыхах в школу шли, а спокойно, нормально, потихонечку мы с ним пришли в школу, не торопясь, везде все успели, собрались спокойно, потому что не опаздывали никуда. Спокойно собрались, сейчас я ключи достала, все, ключи достала. Спокойно собрались, спокойно пришли в школу, никуда не торопясь. А то обычно, сегодня цвета, мрак. А то обычно мы с ним всегда торопимся, бежим, бегом зубы чистить, бегом одеваться, бегом расчесываться. Бегом в школу, бегом обуваться. А сегодня спокойненько. Поэтому, судя по всему, приживется у меня, как и раньше, по старой доброй традиции, 2 будильника на телефоне и 3 после них сразу на кухне, к которому нужно идти, чтобы его выключить. Они так понежатся, отложенный старт еще отложить на 10 минут. Нет, так вставать не получается. Я уже пришла. Я что-то так быстро на 5-й этаж поднимаюсь. Все, друзья мои, пойду работать.